Эдуард Асадов. Россия начиналась не с меча. Россия начиналась не с меча, она с косы и плуга начиналась. Не потому, что кровь не горяча, а потому, что русского плеча ни разу в жизни злоба не касалась. И стрелами звеневшие бои лишь прерывали труд ее всегдашний. Недаром конь могучего Ильи оседлан был хозяином на пашне. В руках веселых только от труда, по добродушью иногда не сразу, возмездие вздымалось, это да, но жажды крови не было ни разу. И коли вверх одерживали орды, прости, Россия, беды сыновей, когда бы не усобицы князей, то как бы ордам дали бы по мордам. Но только подлость радовала стря. С богатырем недолговечной шутки. Да, можно обмануть богатыря, но победить — вот это уже дудки. Ведь это было так же смешно, как, скажем, биться солнцем и луною. Тому порукой озеро Чудское, река Непрядва и Бородино. И если тьмы тевтонцам Ильбатыя нашли конец на родине моей, то нынешняя гордая Россия сто крат еще прекрасней и сильней. И в схватке с массой лютой войной она и ад сумела перевозмочь. Тому порукой города-герои в огнях салюта в праздничную ночь. И вечно тем сильна моя страна, что никогда нигде не унижала. Ведь доброта сильнее, чем война, как бескорыстие действеннее жало. Встает заря светла и горяча, и будет так вовеки нерушимо. Россия начиналась не с меча, и потому она непобедима. Пока мы живы, можно все исправить. Пока мы живы, можно все исправить, все осознать, раскаяться, простить, врагам не мстить, любимым не лукавить, друзей, что оттолкнули, возвратить. Пока мы живы, можно оглянуться, увидеть путь, с которого сошли, от страшных снов очнувшись, оттолкнуться от пропасти, к которой подошли. Пока мы живы, многие ль сумели остановить любимых, что ушли? Мы их простить при жизни не успели и попросить прощения не смогли. Когда они уходят в тишину, туда, откуда точно нет возврата, порой хватает несколько минут понять, о Боже, как мы виноваты. И фото, черно-белое кино, усталые глаза знакомым взглядом, они же простили нас давно за то, что слишком редко были рядом. За ни звонки, ни встречи, ни тепло, ни лица перед нами, просто тени. А сколько было сказано не то, и не о том, и фразами не теми. Тугая боль, вины последний штрих, скребет, изводит, холодом похоже. За все, что мы не сделали для них, они прощают, мы себя не можем. Я могу тебя очень ждать, я могу тебя очень ждать, долго-долго и верно-верно, и ночами могу не спать, год и два и всю жизнь, наверное. Пусть листочки календаря отлетят, как листва у сада, только знать бы, что все не зря, что тебе это вправду надо. Я могу за тобой идти по чащобам и перелазам, по пескам без дорог почти, по горам, по любому пути, где и черт не бывал ни разу. Все пройду, никого не коря, одолею любые тревоги, только знать бы, что все не зря, что потом не предашь в дороге. Я могу для тебя отдать все, что есть у меня и будет.
я могу за тебя принять горечь злейших на свете судеб. Буду счастье считать, даря целый мир тебе ежечасно. Только знать бы, что все не зря, что люблю я тебя не напрасно. Что такое счастье? Что же такое счастье? Одни говорят, это страсти, карты, вино, увлечения, все острые ощущения. Другие верят, что счастье в окладе большом и власти, в глазах секретарш плененных и трепете подчиненных. Третьи считают, что счастье – это большое участие, забота, тепло, внимание и общность переживания. По мнению четвертых, это смело сидеть до рассвета, однажды в любви признаться и больше не расставаться. Еще есть такое мнение, что счастье – это горение, поиск, мечта, работа и дерзкие крылья взлета. А счастье, по-моему, просто бывает всякого роста, от кочки и до казбека, в зависимости от человека. Доброта. Если друг твой в словесном споре мог обиду тебе нанести, это горько, но это не горе. Ты потом ему все же прости. В жизни всякое может случиться. И коль дружба у вас крепка, из-за глупого пустяка ты не дай ей зазря разбиться. Если ты с любимой в ссоре и тоска по ней горяча, это тоже еще не горе. Не спеши, не руби с плеча. Пусть не ты явился причиной твой размолвки и резких слов. Встань над ссорою, будь мужчиной. Это все же твоя любовь. В жизни всякое может случиться. И коль ваша любовь крепка, из-за глупого пустяка ты не должен ей дать разбиться. И чтоб после себя не корить в том, что сделал кому-то больно, лучше добрым на свете быть, злого в мире и так довольно. Но в одном лишь не отступай, на разрыв иди, на разлуку, только подлости не прощай и предательства не прощай никому, ни любимой, ни другу. Моя любовь. Ну, каким ты владеешь секретом? Чем дела меня и когда? Но с тобой я всегда, всегда, днем и ночью, зимой и летом, площадями и льду большими, или за шумным сижу столом, стоит мне шепнуть твое имя, и уже мы с тобой вдвоем. Когда радуюсь или грущу я, и когда обиду терплю, и в веселье тебя люблю я, и в несчастье тебя люблю. Даже если крепчайше сплю, все равно я тебя люблю. Говорят, что дней круговерть настоящих чувств не тревожит. Говорят, будто только смерть навсегда погасить их может. Я не знаю последнего дня, но без громких скажу речей. Смерть, конечно, сильнее меня, но любви моей не сильней. И когда этот час пробьет, и окончу я путь земной, знай, любовь моя не уйдет, а останется тут с тобою. Подойдет без жалоб и слез, и незримо для глаз жгучих, словно добрый и верный пес, на колени положит нос и свернется у ног твоих. Любовь, измена и колдун. В горах, на скале, о беспутствах мечтая, сидела измена, худая и злая. А рядом под вишней сидела любовь, рассветное солнце вкусы вплетая. С утра собирая плоды и коренья, они отдыхали у горных озер и вечно вели нескончаемый спор. С улыбкой одна, а другая с презрением. Одна говорила, на свете нужны верность, порядочность и чистота. Мы светлыми, добрыми быть должны.
в этом и красота. Другая кричала: «Пустые мечты! Да кто тебе скажет за это спасибо? Тут, право, от смеха порвут животы даже безмозглые рыбы. Жить надо умело, хитро и с умом. Где быть беззащитной, где лезть на пролом. А радость увидела — рви, не зевай. Бери, разберемся потом». А я не согласна бессовестно жить. Попробуй быть честной и честно любить. Быть честной – зеленая дичь, чепуха. Да если что выше, чем радость греха. Однажды такое они подняли крик, что в гневе проснулся косматый старик. Великий колдун, раздражительный дед, проспавший в пещере 3000 лет. И рявкнул старик: «Это что за война? Я вам покажу, как будить колдуна. Так вот, чтобы кончить все ваши раздоры, я сплавлю вас вместе на все времена». Схватил он любовь колдовской рукою, схватил он измену рукою другую и бросил в кувшинах зеленый, как море. А следом туда же и радость, и горе, и верность, и злость, доброту и дурман, и чистую правду, и подлый обман. Едва он поставил кувшин на костер, дым взвился над лесом, как черный шатер, все выше и выше до голых вершин. Старик с любопытством глядит на кувшин. Когда переплавится, все перемучится, какая же там чертовщина получится? Кувшин остывает, опыт готов. По дну пробежала трещина, затем он распался на сотню кусков, и появилась женщина.